Всем привет, ребята! С вами Стань на табуретке, и сегодня вы на моем канале. И сегодня я вам расскажу о том, как сделать самолет. Стандартный самолет. Вот. Берем обычный листок А4. Сначала мы складываем вот эту вот часть ровно. И после того, как вы сделали, вот так вот берем и подавляем. Вот. Вы видите? Вот. Потом берем, раскладываем. И вот, как бы сказать, вот эту часть сложить. И это делаем 2. И, кстати, не обязательно прижимать, чтобы самолет ваш полетел. Вот так вот должно. Вот. Должна получиться вот так вот. Потом берем этот и сейчас. И вот так вот делаем. Вот, как почтовый ящик вот делаете так. Подождем минуточку. Все. После того делаем такой же, как вот так вот. Только чуть-чуть влево, вот сюда. И выжимаем. Сейчас. Второй делаем. Так. Вот хвостик должен быть сделан так. И смотрите. Вот. Видите? Она не должна быть острой. Если острая, то ваш самолет просто не полетит. Вот в чем скажу. Потом вот эту часть сгибаем. Сейчас. Сгибаем. Вот. Секундочку. Вот. Сделай вот так вот. Вот так вот. Чтобы у вас было вот так вот. Либо, я не знаю, как бы сказать. Любая высота просто. Пофигу просто. Вот. Потом вот эту часть, вот эту сложить. Сейчас я вам покажу. Вот эту часть берем и как неудобно это все. Вот берем и складываем как крыло самолета. Вот. Сейчас второй сделаем. Вот. Должно типа того вот так вот получиться. Вот. И сейчас запустим. Полетели. Если у вас полетел, значит вы сделали все правильно. На этом все. Всем удачи, всем пока!